Этот крем-сыр, я его могу использовать как сделать с зеленью, и будет прям как сыр, да, то есть для пиццы и так далее. Можно для салатов, могу использовать как сладкое, как типа творога. То есть добавить сладкие ингредиенты, и тогда это будет как помадка для, можно булочек, для тарталеток и так далее. Вот, столько всего можно творить. Такая нежнятина, такой нежный классный вкус. И знаете,